Здравствуйте, дорогие любители мотоциклов и мотопутешествий. Меня зовут Андрей Шеф, и сегодня мы поговорим о дисках сцепления на Yamaha FSR 1300. Проведем большую работу по дефектовке и замене дисков, все хорошенечко помоем и соберем вновь. Для примера мы будем использовать вот этого пациента 2007 года. В конце прошлого сезона у владельца были жалобы на пробуксовку дисков сцепления. На пятой передаче интенсивный разгон приводил к подпрыгиванию стрелки тахометра, но мотоцикл при этом не ускорялся. Наша задача понять, что же происходит, и произвести ремонт узла грамотно и с умом. Замена агрегатами и лишние траты – это не наша тема. Заменим лишь то, что нужно. Ставьте лайк, если вы думаете так же. Ну что, начнем разбор? Перед нами крышка сцепления. С помощью шестигранника на 5 откручиваем все винты крепления. Чтобы добраться до последнего винта, необходимо снять боковую крышку. Сделаем это с помощью шестигранника и крестовой отвертки. Откручиваем весь крепеж и не забываем про каверзную клипсу снизу. Снимаем боковую крышку и откладываем ее в сторону. Демонтируем последний винт и надавливаем на крышку снизу, тем самым сдвигая ее с посадочного места. И вот, наконец, мы открыли корзину сцепления, откладываем крышку в сторону. Продолжаем дальнейшую разборку. Срываем все болты крепления пакета и один за одним откручивая, разбираем корзину. Складываем весь крепеж в коробку и последовательно разбираем корзину на составные части. Один за одним вынимаем каждый элемент и запоминаем, как же все стояло. Можно сфотографировать. При помощи тонких отверток достаем каждый диск из пакета, дефектовку сделаем позже. На этом этап разбора завершен. Перейдем к осмотру дисков и корзины. Итак, друзья мои, мы разобрали корзину сцепления, вынули пакет дисков. И что мы наблюдаем? Обратите внимание, какой волшебный цвет у дисков. Корзина сцепления буксовала. Диски сцепления были подпалены. Вот обратите внимание, здесь хорошо видим следы от того, что была пробуксовка дисков. Вот полоски такие, значит, на металлическом диске. Вот. Также видим, что он изменил цвет на более темный, что указывает, что он нагревался сильно. Значит, здесь мы видим следы износа феррадо. На этой стороне у нас картинка лучше, а здесь прям отчетливо видны следы износа диска. Вот такую картинку мы наблюдаем. Очень четко, очень явно все видно. Следы вращения здесь. Вот эти предметы износа. Вот они все. Итак, что сейчас мы будем делать? Все это помоем. Металлические диски посмотрим на предмет искривления, согласно мануалу. Повело их от температуры, не повело. Посмотрим. Вот. Диски феррадо, соответственно, пойдут под замену. Также мы посмотрим, что у нас происходит с прижимной пластиной. Насколько она в норме, не в норме. Корзина вполне себе выглядит красиво. Значит, у нее нет больших запилов и забоев на краях примыкания дисков. При работе корзины здесь и здесь появляется износ. Видно, что мотоцикл работал. Имеются небольшой износ в виде набитых граней на местах примыкания дисков с элементами корзины. Завтра приведем корзину в порядок, все отмоем,
чтобы здесь все блестело и горело, и было как новенькое. Итак, в данный момент на мотокухне будет происходить замер кривизны промежуточных стальных дисков. Это будет выглядеть так. Мы их будем ложить на зеркало, как ровную поверхность, и подставлять щуп и замерять. Для промерки дисков мы воспользуемся щупом для замерки кривизны, а также микрометром для промерки толщины дисков. Мануал гласит, что кривизна промежуточных дисков не должна быть более 0,1 мм. Поэтому мы маленько позанудствуем, возьмем щуп 0,08 и будем смотреть, заходит ли он. Все хорошо. Что могу сказать? Пока результат положительный. У нас искривление на дисках не обнаружено. Еще раз говорю, мануал говорит нам, что должно быть не хуже, чем 0,1 мм искривления. Щуп 0,8 нигде не заходит. Наши 8 металлических дисков из комплекта ровные. Кривизны нет. Промерим толщину металлических дисков. Мануал говорит нам, что толщина должна быть от 1,90 до 2,10. Возьмем цифровой микрометр и сделаем замеры. Один 92. Один 92. Далее. 1,92. Меряю с разных сторон так, для пущего успокоения. 1,92. 1,92. 1,92. Итак, мы имеем промежуточные металлические диски, которые находятся в допуске мануальных значений. Ура! Чуть не забыли упомянуть о том, как замерить прижимную пластину, она же тарелка. Для замера высоты прижимной пластины нам потребуется штангель. Как это сделать, покажу на примере промера высоты сальника. Нам необходимо замерить просто высоту, как указывает мануал. Размер шайбы должен быть 6,78, но не хуже, чем 6,44. При меньшем размере шайбу нужно заменить. Перед установкой новенькие диски Феррадо необходимо пропитать. Для этого мы замачиваем их на несколько часов в моторном масле. Смотрите, какое потрясающе вкусное зрелище. За это время приведем в порядок комплект металлических промежуточных дисков. На первом этапе отмоем их с помощью кисти и бензина. Тщательно промываем каждый диск с двух сторон. Хорошенечко продуваем комплект сжатым воздухом и откладываем в сторону. Таким же образом замоем остальные составные части корзины. Продуваем все сжатым воздухом и откладываем в сторону. Приступаем к крышке сцепления. При снятии прокладка осталась без повреждений. Оставим ее на месте и тщательно отмоем крышку бензином и кистью с двух сторон. Со всех сторон выдуваем остатки бензина и откладываем крышку в сторону.
Продолжим работу с комплектом металлических дисков. Наша задача с помощью крупной шкурки очистить поверхность от следов нагара и нанести риску. Один за одним проходим каждый диск с двух сторон. Вот такой прекрасный результат мы получили. Теперь вновь методично промываем каждый диск с двух сторон в чистом бензине и продуваем весь комплект сжатым воздухом. Наконец, все готово к сборке. Собираем все составные части и новенькие диски Феррадо для установки на мотоцикл. Осталась одна небольшая деталь – привести в порядок всю корзину. Нет необходимости полностью снимать ее. С помощью обезжиривателя и салфеток очистим ее от продуктов износа дисков сцепления. Для детальной проработки труднодоступных мест используем ватные палочки, все так же смоченные в обезжиривателе. Теперь все готово к сборке. Пришло время достать диски Феррадо из масла и установить все на свои места. Плавно переходим к сборке корзины и самое время обратить внимание на нюансы. Откроем мануал и посмотрим сборочный чертеж. Для вас я его распечатал. Здесь у нас корзина целиком в разборе. Также диски с валом выжима, прижимной плитой. Хочу обратить ваше внимание на раскладку дисков. Давайте же посмотрим. Вначале мы устанавливаем упорную шайбу, затем тарельчатую шайбу конусом внутрь, а затем узкий диск Феррадо. В дальнейшем же чередуем металлические диски с дисками Феррадо. Таким образом мы собираем всю корзину, чередуя металлические диски с фрикционными. Итак, собираем корзину по ранее оговоренной схеме. Возвращаем болты и крепления и с помощью головки на 10 фиксируем. Обратите внимание, затяжка равномерная. Финишно протягиваем каждый болт с помощью динамометрического ключа. Выставляем усилие в 1 кг и затягиваем до характерного щелчка. Переходим к установке крышки сцепления. Обезжириваем места примыкания на мотоцикле и саму прокладку на крышке. При помощи шприца аккуратно тонким слоем наносим герметик на прокладку. Устанавливаем крышку в исходное положение и возвращаем все винты крепления. Закручиваем и финишно протягиваем с помощью динамометрического ключа с усилием 1 кг до характерного щелчка. Наконец, сцепление собрано. Самое время вернуть пластик на мотоцикл и прибраться. Если видео было вам полезно, ставьте лайки и до встречи на дорогах.